послушаем Слово Божье из первого послания от Иоанна, из 4 главы. Возлюбленные, будем любить друг друга, потому что любовь от Бога. Каждый, кто любит, рожден от Бога и знает Его. Кто не любит, тот не знает Бога, потому что Бог — это любовь. Бог показал свою любовь к нам, когда послал в мир своего единственного Сына, чтобы через Него мы получили жизнь. Эта любовь в том, что не мы полюбили Его, Бога, но Он полюбил нас и послал Своего Сына как искупительную жертву за наши грехи. Возлюбленные, если Бог так любит нас, то и мы должны любить друг друга. Бога никто никогда не видел, но если мы любим друг друга, то Бог находится в нас, и Его любовь в нас становится совершенной. Аминь. Это есть Слово Божье. Сегодня гимн дня называется «Даже если плохо горы двигаться». Станем выслушать Евангелие от Луки из 10 главы. Однажды стал один законник и, испытывая его, спросил: «Учитель, что мне делать, чтобы наследовать вечную жизнь?» Иисус спросил его: «Что в законе написано? Что там читаешь?» Он ответил: «Полюби Господа Бога твоего всем твоим сердцем, всей твоей душой, всей твоей силой и всем твоим разумом, и твоего ближнего, как самого себя». И Иисус сказал ему: «Ты ответил правильно,
поступай и будешь жить. Но он, желая оправдать себя, спросил Иисуса: а кто мой ближний? На это Иисус сказал: некий человек шел из Иерусалима в Иерихон и попался разбойникам, которые сняли с него одежду, избили и ушли, оставив его едва живым. В то время один священник шел по той дороге и, увидев его, прошел мимо. Также и левит был на том месте, подошел, посмотрел и прошел мимо него. Некий самаритянин, проезжая, нашел его и, увидев его, сжалился. Подойдя, перевязал ему раны, промывая их маслом и вином. Затем, посадив его на своего осла, привез в гостиницу и позаботился о нем. А на другой день, отъезжая, вынул 2 динария, дал хозяину гостиницы и сказал ему: позаботься о нем, и если израсходуешь больше этого, я отдам тебе, когда вернусь. Как ты думаешь, кто из этих троих был ближним попавшемуся разбойником? Он ответил: тот, кто оказал ему милость. Тогда Иисус сказал ему: иди, и ты поступай так же. Аминь. Это есть Святое Евангелие. Дорогие друзья, как меня глубоко трогает, как вы меня и мою жену приняли нас как свои родные, приняли как принимают брата или сестра. Вот 15 лет меня здесь ни одного раза не было. Вы забыли. А мне надо сейчас проповедовать, не плакать. Ради этого меня еще сюда пригласили. Ну, поменяем сейчас язык с Аней. Я говорю по-фински, Аня говорит так, как надо, поправляет мою проповедь. Oho. Ja tak rad видеть вас всех. Olen tosi iloinen, kun saan nähdä teidän kasvojanne. Я очень рад видеть все ваши лица здесь. Sitä paitsi sain lahjan, kun sain kutsun tähän messuun saarnaamaan. Это было для меня как подарок, когда меня пригласили проповедовать на этой мессе. Sillä minä rakastan sitä kertomusta, jonka juuri kuulimme. Я искренне люблю этот рассказ, эту притчу, которую вы только что услышали. Se on ehkä minulle rakkaan Jeesuksen kertomuksista. Это, наверное, мой самый любимый рассказ, самая любимая притча. Se on myös hyvin vaikea kertomus. И на самом деле это тоже очень сложная притча. Koska minä löydän itseni niin monta kertaa sen papin paikalta ja sen leeviläisen paikalta. Я так часто вижу себя на месте левита и священника в этом рассказе. Kuinka paljon useammin haluaisin olla tuo samarialainen kuin olen. И как часто я хотел бы быть этим самарянином, хотя я не всегда бываю. Tämä kertomus on talletettuna toisillakin evankelistoilla. У других евангелистов тоже есть эта же притча. Koska tämä on niin tärkeä opetus Jeesuksen elämässä. Потому что это такое важное учение в жизни Иисуса. Так важно, что Он хотел передать нам. Se alkaa jotenkin yllättää. Как-то внезапно начинается этот рассказ. Eräs lainopettaja Один законник, некто законник,
Ketä nämä olivat, nämä lainopettajat? Кто же были эти законники, о которых говорится? He olivat oman kansansa hengellistä eliittiä. Духовная элита своего народа. Heitä katsottiin ylöspäin, heistä otettiin mallia. Они были примером для остальных людей, на них смотрели с уважением. Miksi tämä lainopettaja halusi kysyä Jeesukselta tämän kysymyksen? Почему тогда этот законник хотел задать Иисусу такой вопрос? Hän halusi testata Jeesusta. Он хотел испытать Иисуса. Vastaakohan Jeesus väärin? Meneeköhän hän ansaan? Попадется ли Иисус в ловушку? Может быть, он ответит что-то неверно? Ensiksi tässä kertomuksessa tulee esiin rakkauden käsky. И на первое место в этой притче выходит двойная заповедь любви. Se on koko Raamatun ehkä tunnetuimpia opetuksia. Это, наверное, самое известное учение из всей Библии. Rakasta lähimmäistäsi yli kaiken. Rakasta Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistä niin kuin itseäsi. Возлюби Бога превыше всего и ближнего, как самого себя. Mutta mitä se tarkoittaa? А что же это значит? Ketä minun pitää silloin rakastaa? Кого мне именно надо тогда любить? Ja mitä se rakastaminen sitten merkitsee? И что эта любовь значит? Hänelle, jota minun pitäisi rakastaa. Особенно для того, кого я должен любить. Tämän rakkauden käskyn juuret ovat tietenkin Toorassa, 4. ja 5. Mooseksen kirjassa. Корни этой заповеди находятся в Торе, в 4 и 5 книге Моисеевой. Jokainen juutalainen tunsi sen ulkoa. Каждый израильтянин, еврей знал эту заповедь наизусть. Mutta se, mitä Jeesus nyt puhuu, Но то, о чем Иисус говорит сейчас, on niin kuin uudet vaatteet vanhoilla sanoilla. это как новая одежда старыми словами. Vuorisaarnassa Jeesus tekee sen selväksi. В Нагорной проповеди Иисус это особо подчеркивает. Teille on sanottu, rakasta lähimmäistäsi ja vihaa vihollistasi. Вам говорили, что люби ближнего и ненавидь врага своего. Näin kai ihmiset usein tekevät. Так обычно люди и поступают в жизни. Mutta Jeesus vie asian aivan toiselle tasolle. Но Иисус выводит эти вещи на другой уровень. Mutta minä sanon teille, А я говорю вам, rakastakaa vihamiestänne любите врагов ваших ja rukoilkaa niiden puolesta, jotka teitä vainoavat. и молитесь за тех, кто вас преследует. Mutta eihän kukaan voi näin tehdä. Но кто действительно может поступать так? Ja silti sanon tänään, tämä on koko maailman ainoa toivo. И все равно хочу подчеркнуть сегодня, это единственная надежда для всего. Se, että tästä maailmasta löytyy joku, joka rakastaa sitä, joka vihaa häntä. То, что в этом мире найдется хоть один человек, кто любит того, кто его ненавидит. Muuten tämä maailma hajoaa kappaleiksi. Иначе этот мир разрушится. Jeesus asettaa meidät tänään elämän ja kuoleman rajalle. Иисус подводит нас сегодня на грань жизни и смерти. Toisen ohi kulkeminen merkitsee kuolemaa. Пройти мимо другого человека означает смерть. Vain rakkaus voi viedä elämään. Только любовь ведет к жизни. Rakkaus yksin nostaa tämän maailman vihan merestä rakkauden rannalle. Только любовь может вытянуть этот мир из бездны зла на берег любви. Suomalainen poliitikko sanoi pari viikkoa sitten televisiossa, Один финский политик пару недель назад выступил на телевидении, että me olemme saaneet vääriä maahanmuuttajia Suomeen. что мы получили каких-то неверных, неудобных иммигрантов, нам сказали. Että meidän olisi pitänyt saada parempia. Что нам бы каких-то лучше бы иммигрантов получить, других. Sitten hän ymmärsi puhuneensa ihan järjettömiä. Но потом он немного понял, что он сказал что-то не то. Siitä nousi kauhea häly. Да, об этом очень много писали после этого. Ja sitten hän sanoi, niin mutta minähän rakastan kaikkia lähimmäisiä. И после этого он еще сказал, но я же люблю всех своих ближних. Ja dalniisi toi, Да, kaikkia и тех своих alueisia. дальних тоже люблю. Mutta sanat eivät enää voi korjata sitä, mikä on mennyt rikki. Но эти слова уже не смогли больше восстановить то, что было сломано.
Ystävät, mitä merkitsee tänään se, että minun tulee rakastaa? Дорогие друзья, что же значит сегодня то, что я должен любить? Jeesus ei jätä tänään mitään epäselväksi. Иисус сегодня ничто не оставит непонятным. Tässä on poliitikollekin korkea vuori kiivettäväksi. Это даже для политика такая высокая гора, куда забраться. Mutta ennen kuin tutkimme tätä samarialaista, meidän on puhuttava tuosta sanasta rakkaus. Но прежде чем мы поближе подойдем к этому самарянину, давайте рассмотрим это слово «любовь». Se nimittäin on sellainen sana, että se on arkikäytössä ihan loppuun kulunut. Такое ощущение, что это такое слово, которое в нашей повседневной речи уже использовано, исчерпано до конца. Kuinka minä rakastankaan tätä juustoa? Как я люблю этот сыр. Oi kuinka minä rakastan tuota elokuvaa. Я очень люблю этот фильм. Tai tätä maisemaa. Я люблю этот пейзаж. Ei se oikein merkitse mitään. Так кажется, что это не значит уже ничего. Uusi testamentti käyttää rakkaudesta tässä aivan poikkeuksellista sanaa. В этом месте в Новом Завете использовано особое слово. Saanko opettaa teille yhden aika tutun sanan kreikkaa? Я научу вас одно слово на греческом, может, многим знакомое уже. Agape. Агапе. Sitä ei oikeastaan käytetä agape-sanaa muualla kuin Raamatussa. Это слово агапе практически не используется ни в каком другом контексте, кроме как в Библии. Kreikan kielessä on paljon tutumpi rakkaussana. В греческом языке еще куда более знакомое слово о любви. Eros. Эрос. Ei erosrakkaudessa ole mitään väärää. И в ней нет ничего неправильного или нехорошего. Tuon ihanan naisen kanssa tuolla kirkon keskellä С той великолепной женщиной, которая сидит посреди церкви. jo 40 vuotta olen saanut nauttia siitä lahjasta. Я уже 40 лет наслаждаюсь этим великим даром. Mitä on rakastaa ja saada rakkautta? Что значит дарить любовь и получать любовь взамен? Nimittäin eros tarkoittaa sitä, että haluan hyvää toiselle ja hän haluaa hyvää minulle. Любовь эрос это как раз значит то, что я хочу, чтобы для другого было хорошо, приятно, и хочу, чтобы для меня было так же. Mutta tänään Jeesus ei puhu tästä rakkaudesta. Но сегодня Иисус не говорит об этой любви. Hän puhuu agape-rakkaudesta, Он говорит об агапе любви. joka ei odota itselleen mitään takaisin. Эта любовь не ждет ничего взамен. Joka rakastaa ilman, että saa siitä minkäänlaista kiitosta tai palkkaa. То любит без того, что получит от этого что-то для себя, без никакой благодарности или какой-то награды. Agape-rakkaus ylittää kaikki rajat. Любовь агапе превосходит все границы. Me kuulimme äsken sen kertomuksen. Мы слышали эту притчу сейчас. Mitä ajattelet, miksi tuo samarialainen osoitti rakkautta tuolle maahanlyödylle miehelle? Как ты думаешь, почему этот самарянин относится с любовью к этому чужому человеку? Tästä olisi mielenkiintoista vaikka keskustella yhdessä joskus. Интересно было бы когда-то побеседовать об этом вместе. Mutta me emme tiedä. Но мы не знаем. Ja se tässä kertomuksessa onkin niin tärkeää. И это особо важно в этой притче, что мы не знаем. Ei ole kerrottu mitään syytä. Нам не рассказали, нам не написано никакой причины. Hän vain meni tuon lyödyn miehen luo ja auttoi häntä. Он просто подошел к этому человеку, которого избили и обокрали, и помог ему. Me emme tiedä hänestä mitään muuta, Мы ничего другого даже о нем не знаем. mutta tiedän, että hän on sellainen ihminen, Но знаю, что он такой человек, jonka sinä haluaisit kohdata, kun olet pulassa. которого бы и ты хотел бы встретить тогда, когда оказался внезапно в беде. Minä kohtasin tällaisen ihmisen. Я один раз встретил такого человека. Hän oli laupias pietarilainen. Это был добрый житель Петербурга. Olimme vaimoni Leenan ja 4 pienen lapsen kanssa ensi kertaa matkalla Venäjälle. Мы первый раз путешествовали с Леной и с нашими 4 детьми в России. Kyllä te tiedätte, millainen kaupunki Pietari on. Ну, вы, конечно же, знаете, какой город Питер. Ei siellä löydä mistään mihinkään. Там ничего не найдешь. Me päädyimme sinne jonnekin asuntoalueelle, jossa oli tuhansia kerrostaloja, enkä minä tiennyt enää ilman suuntiakaan. Мы куда-то заехали в какое-то место, где было очень много многоэтажных домов, и я уже не знал, в какой стороне мы находимся. Kello oli 1:30 yöllä. Это было уже 1:30 ночью. Oli pimeä tammikuu. Очень был темный январь, уже
было темно. kova pakkanen. И сильный мороз. Pienet lapset jo nukkuivat autossa. Наши маленькие дети спали в машине. En tiennyt yhtään mihin mennä. Я не совсем не знал, куда идти. Taaksepäin, eteenpäin, oikealle, vasemmalle. Ihan sama. Не имеет значения. Koska en tiedä yhtään missä mikäkin on. Я вообще не понимаю, где что находится. Pysähdyimme. Мы остановились. Tien varressa oli auto, jossa oli valot sisällä. Вдоль дороги была одна машина, в ней горел свет. Musta iso Volvo. Большая черная Волга. Siellä istui nuori mies ratissa. Там за рулем сидел молодой человек. Hänellä oli lyhyet hiukset, Были короткие волосы. musta nahkatakki, Черная кожаная куртка. leveä kaula, kultainen kaulaketju. Толстая золотая цепь на шее. Onneksi minä en vielä tiennyt mitään Venäjästä. Слава Богу, я еще ничего о России не знал пока. Niinpä minä menin kysymään häneltä. Я подошел к нему спросить. En osannut venäjää. Я по-русски тогда еще не говорил. Suomea ja englantia ja saksaa ja... Финский, английский, немецкий. Ja ihmeen kautta hän ymmärsi, että minä kysyn keltoa. И удивительно, каким-то образом он понял, что я спрашиваю, где колтуши. No давай поехали. Ajetaan. Hän lähti ajamaan eteenpäin ja И он поехал вперед. minä hänen perässä ajoi kauhean vauhtia ja yritin pysyä hänen perässä. И я за ним постарался кое-как-то успеть, он очень быстро ехал. Sitten tajusin, ei mutta И потом я понял, ketä minä oikein seuraan? а за кем я вообще еду? Mitä hän oikein suunnittelee? Что он хочет? Hän vie minut johonkin umpikujaan. Он куда-то завел меня в тупик. Siellä meidät ryöstetään ja lapset myydään Может orjiksi. быть, там в тупике сейчас кто-то нас, может быть, обокрадет и детей заберет, и все Ja me jäämme sinne hankeen. Да, а мы там в снегу останемся в сугробе. Mutta ajoimme hänen perässä. Ну, все равно я поехал за ним. Sitten hän ajoi suoraan metsään. И он поехал прямо в лес. Tähän se nyt sitten tämä tarina päättyi. Да, ну вот, да, на этом история заканчивалась. Hän ajoi puoli tuntia. Он около получаса ехал. Yhtäkkiä hän pysähtyi. И вдруг он остановился. Minä laitoin kaikki ovet lukkoon autossa. Я закрыл все двери на замок. Taistele loppuun asti. Сражайся до конца. Kunnes katsoin ikkunasta. Потом я посмотрел из окна. Kelton kirkon riski. Крест церкви в Колтушах. Hän oli keskellä yötä tuonut meidät tunnin verran edellään sinne. Mitä hän oli tekemässä siellä tienvarressa, en tiedä. Посреди ночи он привез туда нас в Колтуши. Мы ехали около часа. Что он там делал, я не знаю. Hän käytti 2 tuntia keskellä yötä aikaa tuodakseen meidät perille. Но он использовал 2 часа посреди ночи для того, чтобы привести нас в нужное место. Koska hän ymmärsi, että tuo kaveri on niin sekaisin, ettei hän löydä enää mihinkään. Он понял, что этот тип точно не в своем уме, он уже точно никуда не найдет. Otin kahvipaketin ja suklaalevyn autosta ja yritin antaa hänelle. Я взял пачку кофе и шоколадку из машины и попытался ему дать. Nichiwo, ei tarvitse yhtään mitään. А ничего не надо. Sitten hän istui autoon ja ajoi takaisin sinne mafiamiehen paikalle, mitä hänellä siellä oli. Потом он просто сел в машину и уехал обратно на то мафийское место, где он и был изначально. En koskaan tavannut häntä sen jälkeen. Больше после этого я его никогда не видел. Hän oli ensimmäinen venäläinen ihminen, jonka kohtasin. Он был первый русский человек, кого я когда-то встречал. Ja ymmärsin, että Jumala puhui minulle. Я понял, что Бог говорил мне. Rakasta näitä ihmisiä, Люби этих людей. koska minä näytin sinulle, että he pitävät sinusta myös huolta. Потому что я показал тебе, что эти люди позаботятся о тебе. Hänellä ei ollut mitään motiivia. У него не было никакого личного интереса в этом. Ja minä häpesin. Мне было стыдно. Minä ajattelin hänestä koko matkan kaikenlaista pahaa. Всю дорогу я думал всякого плохого. Ja hän käytti keskellä yötä tällaisen ajan tuodakseen minut А perille. он посреди ночи не пожалел своего времени для того, чтобы просто довести нас до места. Jumalalla on myös lyhyttukkaisia enkeleitä, У Бога тоже есть бритоголовые ангелы. joilla on nahkatakki Кожаные куртки, ja kultainen ketju. толстой золотой цепью. Olen rukoillut hänen puolestaan monesti. Я очень часто молился за него после этого. Hän osoitti minulle agape-rakkautta. Он показал мне, что такое агапе, любовь, Josta hän ei hyötynyt mitään, от которого ему было никакой выгоды, никакой пользы. mutta hän pelasti meidät. Но он спас нас. Lainopettajan kysymys Jeesukselle on tärkeä. Вопрос законника, который он задал Иисусу, очень важен. Mitä minun pitää tehdä, että pääsen taivaaseen? Что мне надо сделать, чтобы попасть на небеса? Jeesus vastaa aivan niin kuin kuka tahansa rabbi.
Иисус отвечает, как любой другой раввин. Miten luet laista? Что написано в законе? Hienosti osaa kirjanoppinut vastata. И, вот, конечно же, он хорошо умеет ответить. Rakasta Jumalaa yli kaikkea lähimmäistä niin kuin itseäsi. Люби Бога превыше всего и ближнего своего, как самого себя. Hyvä vastaus. Отличный ответ. Tee näin ja saat elää. Делай так и будешь жить. Keskustelu olisi voinut päättyä tähän. И весь диалог мог бы закончиться на этом. Ei Jeesus suostunut tähän testiin tämän kysyjän ehdoilla. Иисус не повелся на эту удочку, когда он пытался его испытать. Hän teki juuri niin kuin häneltä odotettiin. Иисус поступил так, как от него и ожидали. Tee sinä niin kuin laki vaatii. Делай так, как требует от тебя закон. Mutta tämä lainoppinut ei ollutkaan tyytyväinen. Но законник не остался доволен этим. Nyt hän paljastaa motiivinsa. И теперь он раскрывает свои намерения. Kuka sitten on minun lähimmäiseni? Но кто же тогда мой ближний? Ehkä mies ajatteli, että nyt Jeesus joutuu pulaan. Может быть, тогда он подумал, ну вот теперь Иисус попадется. Mihinkäs vedetään lähimmäisyyden raja? Где провести эту грань ближнего? Mihin asti ihmiset ovat lähimmäisiä ja mistä alkaa viholliset? Докуда человека можно назвать ближним, а с какого момента можно назвать его врагом? Ja kyllä hän halusi myös hurskastella. Ну и, конечно, он хотел, так сказать, показать себя. Vähän kuin suomalainen poliitikko. Ну, так же, как этот финский политик. Minä rakastan lähimmäisiä. Конечно, я люблю своих ближних. Eli kaikki on hyvin. Ну, все, значит, все в порядке. Nyt vasta kertomus alkaa. И только теперь начинается притча. Nyt kuulustelijasta tuleekin testattava. И теперь тот, кто задавал каверзные вопросы, сам оказывается на месте испытываемого. Mutta ymmärrätkö sinä, mitä rakkaus sinulta vaatii? Понимаешь ли ты, чего требует от тебя эта любовь? Ymmärrätkö, miten rakkaus tulee näkyviin? Понимаешь ли ты, как любовь проявляется? Kysymys ei ollut kai vain enää pelkistä sanoista. Вопрос был, наверное, не только о словах, Teot kertovat, millainen sydän on. но наши поступки показывают то, каково наше сердце. Sydämestä nousee niin hyvä kuin pahakin. Из сердца истекает как добро, так и зло. Kuka minun lähimmäiseni on? Ehkä sinäkin olet tätä miettinyt. Может быть, и ты когда-то задумывался о том, кто же в итоге мой ближний. Jeesus kääntää kysymyksen toisinpäin. Иисус поворачивает этот вопрос наоборот. Kenelle minun kuuluisi olla lähimmäinen? Кому я должен быть ближним? Tähän kysymykseen sisältyy koko kristillinen usko ja etiikka. В этом вопросе заключается вся христианская вера и этика. Maailma kaatuu ilman Jeesuksen kuvaamaa lähimmäisen rakkautta. Мир разрушится без этой любви к ближнему, которую описывает Иисус. Ajattelepa tätä asetelmaa siinä kertomuksessa. Se on hyvin provosoiva. Задумайся, подумай, пожалуйста, об этом положении в этой притче. Она провоцирует нас. On kaikkein kunnioittama pappi Есть всеми уважаемый священнослужитель ja kaikkein kunnioittama diakoni. и диаконический работник, которого тоже все уважают, Ja sitten kaikkien halveksima samarialainen. и самарянин, которого все презирают. Ja nämä kolme, kaikki kohtaavat maahan lyödyn, ryöstetyn miehen. И все эти трое встречают этого избитого, израненного человека на земле. Ja vaatteetkin oli tuolta mieheltä ryöstetty. Даже его одежду забрали с собой разбойники. Koko kuulijajoukko on hiljaa. Все слушатели абсолютно тихо. Miksi tässä on tuo samarialainen? Почему же тут этот самарянин? Onko hän se, joka ryösti tuon miehen ja palaa vielä katsomaan, että kuoliko se? Может быть, это как раз тот разбойник, который был раньше, и теперь он просто вернулся на место преступления, проверить, умер ли этот бедный человек или нет. Mitään hyvää hänestä ei odotettu. Никто не ждал от него ничего хорошего. Vähän niin kuin minä siitä edellä ajajastani ajattelin. Примерно так же, как думали, наверное, как я думал о том человеке, который довез нас до клуба. Ja nyt Jeesus vie tämän kertomuksen hämmentämään loppuun asti. И теперь Иисус подводит эту притчу к очень особенному концу, к завершению. Vain samarialainen pysähtyi ja osoitti myötätuntoa tuolle ryöstetylle. Только самарянин остановился и помог тому избитому человеку. Nämä hyvin uskonnolliset ihmiset jättivät hänet siihen ja menivät ohi.
эти особо религиозные, очень религиозные люди, они прошли мимо и оставили этого человека лежать там. Siksi tämä teksti on saarna minulle ja sinulle. Поэтому этот текст проповедь для меня и для тебя. Ja sitten Jeesus laittaa tuon kysyjän siihen testiin. И после этого Иисус испытывает этого законника, который задал вопрос. Valitse näistä kolmesta. Kuka heistä oli lähimmäinen? Выбери, кто же из этих трех был ближним. Ei tuo lainopettaja kykene edes sanomaan sanaa samarialainen. Законник не мог даже произнести это слово «самарянин». Mutta pakko hänen oli tunnustaa. Но он все-таки должен был признать. Se, joka osoitti laupeutta. Тот, кто оказал добро. Sitten Jeesus saattoi vain sanoa uudelleen. Tee, samoin ja saat elää. Иисусу оставалось только сказать: делай и ты так же, и будешь жить. Voi kuinka helppoa. Как же просто. Tehdä vain niin kuin samarialainen ja kaikki on hyvin. Поступать так, как самарянин, и все будет хорошо. Mutta kun me olemme ihmisiä, Но мы просто люди. on jotenkin silmiin pistävää, ketkä Jeesus valitsi ohikulkijoiksi. Очень бросается в этом тексте, кого Иисус выбрал быть теми людьми, которые проходят мимо. Ei se ollut mikään sattuma. Это не была случайность. Pappi ja diakoni kulkivat ohi, koska uskonto vaati niin. И как и священнослужитель, так и диакон, они прошли мимо, потому что вера требовала так. Koska mies oli riisuttu alasti, Поскольку у этого избитого мужчины не было одежды, nuo uskonnolliset ihmiset eivät tienneet, oliko hän juutalainen vai kenties samarialainen. эти религиозные люди, они не знали, был ли он еврей или, может быть, он тоже был самарянин. Ja jos hän oli samarialainen, И если он был самарянином, hänen koskeminen oli uskonnon näkökulmasta huono juttu. то прикасаться к нему с религиозной точки зрения было очень плохо и неправильно. He eivät ottaneet riskiä rikkoa omia sääntöjä. Они не хотели рисковать и нарушать свои правила. Sattumaa ei ole sekään, kuka pysähtyi. И это далеко не случайно, когда Иисус говорит о том, кто все-таки остановился и помог. Useimmiten Jeesuksen sankarit ovat väheksyttyjä ihmisiä. Чаще всего герои в притчах Иисуса – это люди, которых презирают другие. Ja tässä sellainen meillä on. Nimetön vierasmaalainen. И как раз здесь у нас такой герой – безымянный чужеземец. Voi miten isot kaksi sanaa kulki ohi. Какие большие слова, именно те люди, которые прошли мимо. Näki ja kulki ohi. Они увидели это и прошли мимо. He kulkivat ohi ei sattumalta, vaan uskonnollisesti. И они прошли не только случайно, не только незначительно, а именно с духовной точки зрения. Eikö ole merkillistä, että joskus uskonto voi rajoittaa ihmisen hyvyyttä? Как интересно, что иногда даже вера может ограничивать добро человека. Oman puhtauden varjeleminen voi näyttää hienolta uskonnon näkökulmasta. Но сохранить свою чистоту, это выглядит с точки зрения веры очень почетно, очень хорошо. Mutta Jeesuksen mukaan se on onnetonta rakkauden hylkäämistä. Но с точки зрения Иисуса это просто несчастное или отказ от любви, осознанный отказ от любви. Tässä kirkossa on hyvä käydä kuulemassa evankeliumia. В этой церкви хорошо прийти послушать Евангелие. On hyvä käydä tapaamassa ystäviä. Приятно прийти послушать, увидеться с друзьями. Mutta Jumalan valtakunta tulee todeksi näiden seinien ulkopuolella. Но Божье Царство становится действительностью только вне, за пределами этого церковного здания. Kaupassa, В магазине, metrossa, в метро, kotona, дома, puistossa lenkillä, в парке, на прогулке, jossakin harrastuspiirissä. в каком-то клубе, кружке, занятии, интересам. Siellä, missä sinä elät ja kohtaat toisen ihmisen, siellä Jumalan valtakunta tulee todeksi. Во всех тех местах, где ты проводишь обыденную жизнь и встречаешь других людей, там Божье Царство проявляет себя. Usein on sanottu, että lähimmäisen rakkaus on Jeesuksen tärkein opetus. Очень часто говорят о том, что вот эта любовь к ближнему – это самое важное учение Иисуса. Mutta ei se ole. Но это не так.
Jeesuksen tärkein opetus on samarialaisen rakkaus. Самое важное учение Иисуса – это любовь к самарянину. Lähimmäisen rakkaus kuuluu lähes kaikkiin humanistisiin ja uskonnollisiin ajatuksiin. Потому что о любви к ближнему говорят практически все гуманистические учения и философии. Mutta vihollisen rakastaminen on aivan uusi sanoma. Jeesuksen piirtämä uusi raja elämän ja kuoleman välillä. А вот то, чтобы любить своего врага, вот это абсолютно новое. Это та новая грань между жизнью и смертью. Ainoa voima, joka voi muuttaa tätä maailmaa, on rakkaus. Единственная сила, которая может изменить весь этот мир. Rakkaus, joka ei kysele, kannattaako minun rakastaa. Любовь, которая не задает вопрос, а стоит ли мне любить? Agape-rakkaus ottaa riski. Любовь Агапе берет риск. Se on valmis osoittamaan myötätuntoa aivan vierasta ihmistä kohtaan. Она готова быть сострадательным к абсолютно чужому человеку. Jeesus ei päästä kuulijoitaan helpolla. И Иисус не отпускает своих слушателей так, просто так. Minun lähimmäiseni on se, joka on hädässä. Мой ближний – это тот, кто находится в беде. Ja minun tulee olla lähimmäinen sille, joka tarvitsee minua. И я должен быть ближним для каждого того, кто во мне нуждается. Riippumatta hänen väristään, Независимо от того, какого цвета его кожа, riippumatta hänen kielestään, языка, riippumatta hänen uskonnostaan, вне зависимости от его религии, mistään riippumatta. вне зависимости от ни от чего другого. Jeesuksen opetuksessa lähimmäisyys ja ihmisyys liukuvat päällekkäin. В этом учении Иисуса понятие ближнего и понятие человечности, они налагаются друг на друга. Maailma on tänään täynnä sotia ja väkivaltaa. На сегодняшний день наш мир полон войны и насилия. Kaikkialla vaaditaan lisää aseita, Везде требуют еще больше и больше оружий, lisää pommeja ja ohjuksia, еще больше бомб и ракет, että olisimme turvassa. для того, чтобы только мы оказались в безопасности. Sellainen on ihmisten maailma. Такой человеческий мир. Yksi hyväksyvä katse. Но хотя бы один одобряющий взгляд. Yksi myötätuntoinen teko. Хотя бы одно сострадающее действие. Se tuo toivoa enemmän kuin kokonainen varasto ohjuksia. Это приносит куда больше надежды нам, чем целое хранилище оружия. Olin pitämässä rippikoulua. Я вел конфирмационное обучение. Leirille tuli tyttö. В лагерь приехала одна девочка. Hänellä oli renkaita kaikkialla. У нее были кольца и пирсинг по всему лицу. Kasvot oli maalattu mustaksi. И ее лицо было закрашено черным. Ja kun äiti sanoi heippa, И когда мама попрощалась с ней, hän näytti keskisormea takaisin. она показала ей средний палец. Tervehdin häntä, hän ei vastannut ollenkaan. Поприветствовала ее, но она ничего не ответила мне. Myöhemmin päivällä menimme yhdessä ruokailuun, satuimme pihalla vastakkain. И днем, когда мы пошли вместе в столовую, то есть мы встретились по пути и во дворе. Jostain kumman syystä hänen kasvoillaan kävi pieni hymy. По какой-то удивительной причине я заметила, что как будто была маленькая улыбка на ее лице. Sanoin vain varovasti, sinulla on kaunis hymy. Я осторожно сказала, у тебя красивая улыбка. Seuraavana päivänä hän oli ottanut ne kaikki renkaat pois. На следующий день она сняла все свои кольца. Kasvot olivat pesty puhtaiksi. Она умыла свое лицо. Hänellä oli kauniit kesävaatteet yllä. У нее были очень красивая летняя одежда. Ja hän hymyili aivan avoimesti. И она открыто улыбалась. Emme puhuneet koko leirin aikana kovin paljon. Мы не особо много разговаривали в течение этого лагеря с ней. Mutta leirin lopuksi, kun keskustelimme, Но когда в конце лагеря мы говорили вместе, hän sanoi, voi olla, она сказала мне, может быть, että tuolla ylhäällä on joku, что там наверху кто-то есть, joka välittää minusta. которому я не безразлична. Enkä minä sanonut hänelle mitään muuta kuin, että sinulla on kaunis hymy. И я не сказала ей ничего более, кроме того, что у тебя красивая улыбка. Toisen kasvojen näkeminen, lämmin sana ja rakkauden osoitus, se muuttaa tätä maailmaa. Смотреть другого человека в лицо, видеть его, и какое-то доброе слово, что-то сострадательное, что-то, и все это меняет весь этот мир. Voimmeko me kuulla tämän Jeesuksen sanan? Rohkenemmeko me kuulla tämän Jeesuksen sanan? И найдемся ли мы в себе смелости
услышать эту весть Иисуса. Tee sinä samoin, Иди и поступай так же, siis kuin tuo samarialainen. как этот самарянин. Silloin me olemme tälle maailmalle toivon merkkinä. Тогда мы будем знаком надежды для этого мира. Mutta kuka on todellinen samarialainen? Но кто же истинный самарянин? Hän, joka salli lyödä itsensä verille, tulla alastomaksi riisutuksi ja ristille lyödyksi. Это тот, кто позволил, чтобы над ним надругались, сняли одежду и прибили к кресту. Hän teki sen siksi, että sinulla olisi iankaikkinen elämä. Он сделал это ради того, чтобы у тебя была вечная жизнь. Minä olen jo hiukan vanhentunut ja harmaantunut. Я уже немного постарел и немного волосы стали седые. 50 vuotta elämässäni olen saanut kuulla Jeesuksen rakkauden sanat. Уже 50 лет в моей жизни я слышу эти слова любви Иисуса. Eikä hän koskaan ole pettänyt. И Он никогда не предавал меня. Rakas ystävä, laita elämäsi Jeesuksen varaan. Дорогой друг, отдай свою жизнь в руки Иисуса. Rukoillaan yhdessä. Помолимся. Kutsu sinä Jeesus meitä samarialaisiksi tähän maailmaan. Боже, призови нас, дорогой Иисус, призови нас быть самарянами в этом мире. Ja kiitos sinun rakkaudestasi meidän elämässä. Благодарим Тебя за Твою любовь в нашей жизни. Amen. Аминь.